Ребята, всем привет, меня зовут Полина, и мой канал называется Полина Квай. Обязательно подписывайтесь на меня, ставь лайк и колокольчик. Сегодня мы идем в Бургер Кинг покупать 6 за 200. Полин. Вот такие вот у меня ногти я накрасила. Когда придем, обязательно все покажу. Все, мы зашли. Мы уже покупаем.